Ну вот, пчелки работают на липе. Очень много пчел. Ну, наверное, это липа и выделяет, если столько пчел здесь. Вот, я пришел нарвать липко себе на зиму, на чай. Вот сколько пчел здесь. Конечно, липа гудит вся. Здесь разные букашки, мушки, всякие комары. Короче, все здесь. Так, пчелка работает вот так. Запах стоит, конечно, шикарный. Сегодня 17 июля. Вот, ну можно видеть, что липа еще, как бы, я бы сказал, на процентов 40, наверное. Вот даже такие монстры здесь сидят. Тоже что-то берут. Вот. Пчелки много. Здесь, короче, все гудит. Вот, я обещал в утреннем видеоролику, что покажу липу, в каком она состоянии. Вот, у меня телефон вырубился, так и не показал. Вот сейчас показываю. Ну, видно, что пупырышки еще не все открылись. Так что цветочков еще будет много. Вот, если даст Бог, что будет погода хорошая, то может в наших ульях появится и мед в конце концов. Да, все у нас цветет. Пчела работает только на липке. Скорее всего, липа неплохо выделяет.